Нахожусь на рыбалке, и так как не клюет, решил попробовать сделать самоподдерживающийся костер, соорудить. Не знаю, никогда не делал, посмотрел в интернете, сейчас посмотрим, как это на практике получится ли у меня его сделать. Так, дровишек у меня нет, ну, поддержит меня в этом деле ножовка, пила такая садовая. А сейчас за дровишками в лес. Так, вот принес 2 бревна. Ширина где-то, может, каких сантов 13. Короче, с одной стороны и со второй стороны будет по 4 бревнышка лежать. Пока так думаю. Там, может, добавлю еще, посмотрю. Ну вот, получилась такая конструкция. Те 2 бревна, которые сразу показывал, только их я оставил. По 4 штуки вот с каждой стороны. Все, ну, можно и больше, наверное. Вот. Так, вот в середину, получается, мы вставляем колышки такие, ну, сантов, может, 4, чтобы была здесь вот как бы щель для воздуха. И там внутри уже я положил щепки разные, там дровишки разжечь по всей длине. Они должны разжечься по всей длине, именно должно загореться бревно, тогда будет толк. Вот сюда подложил земли, чтобы они не загорелись, не прогорели. Ну, может быть, если прогорят вдруг, то я тогда усилю эту конструкцию, может быть, здесь с этой стороны еще подпорку какую-то сделаю. Но сейчас буду разжигать. Так, наш костер зажжен. Вот. Со всех сторон разжег. Посередине, по краям. Сейчас разжигается. Сейчас 18 часов, 6 часов вечера. Ну, будем смотреть, сколько чего он протянет. Буду так периодически выходить на связь и показывать, что с костром происходит. Приблизительно градусов 45, наверное, угол. Так пишут. Ну, посмотрим. Не знаю, может даже надо было больше угол делать.
вернее меньше. Ну, посмотрим, как будет. Прошел ровно час. И вот что мы имеем. Вот здесь немножко больше прогорело. Получается, там вот немножко неровное было. Поэтому надо смотреть, чтобы ровно уложить. Ровными сторонами. Ну ничего, пока горит. Смотрим, что будет дальше. Итак, прошло 2 часа. Сейчас 8 часов вечера. Костер 2 часа горит. Вот видим такую ситуацию. Как-то неравномерно он. Ну, вот именно вот это вот место неровное. Все-таки надо ровные бревнышки ложить. Да будет ровно прогорать. Ну ничего, ждем дальше. Костер горит. В какой-то момент костер начал затухать. Система эта, ну не затухать, ну как-то слабо вообще горела. А потом вот резко, короче, все взялось. Вся система эта загорелась. Ну посмотрим, что дальше будет. Прошло 2,5 часа. Так, прошло 3 часа. Вот что мы имеем. Взялись, короче, почти все бревна. Вот верхние так уже берутся. Ну, подпорки, да, реально начинают чуть-чуть подгорать. Там вот видно. Снова нахожусь на рыбалке. Это уже другой день. Получается, в прошлый раз не доснял видео, сколько горел костер. Но скажу сразу, что горел он 5 часов. Развалились эти подпорки. Но развалились так, что получился он как бы, ну, не по сторонам разлетелся костер, а вот именно вот в этом кострище и догорал. В этот раз решил подкорректировать то, что в прошлый раз мне показалось недоделанным, как бы. Вот, и решил попробовать вот с одной стороной. То есть не двусторонний такой самоподдерживающийся костер, а вот такой с одной стороной. То есть мне кажется, что даже если будет, ну, вот он гореть и не закрывать, сразу будет давать тепло, экранировать на, допустим, где-то там на стол там, или на раскладушку. Он будет больше отдавать тепло. Ну и как бы он более простой. Так, ну в этот раз бревнышки потолще, ну, может на сантиметра 2. 4 бревнышка я положил. И вот мои доработки. Вымочил сухие бревна. Ну, часа 2 где-то в воде они у меня полежали. Я забивал их. Может быть, не прогорят. Ну посмотрим, как оно будет. Так, ну вот такой же угол. Все, немножко, может быть, острее сделал. Может, чуть-чуть ниже сделаю сейчас. Здесь зажигаю возле нижнего бревна полностью, чтобы загорелось. И посмотрим, как дальше будет он себя вести. Вот рядом с этой конструкцией вот разжег костер. Все, процесс пошел. Итак, прошел ровно час. Вот что мы имеем. Вот нижняя бревнышко загорелась. Смотрим, что будет дальше. А, еще сделал вот такую вот штуку. Вот здесь вот как бы поддувало такое.
Может, тоже дает что-то. Так, вот, прошло 2,5 часа. Взялось уже, получается, и верхнее бревно. Короче, вот одно сгарено уже. Вот второе вниз опустилось. Третье, это четвертое. Но, смотрим взад, даже не получилось. Даже то, что в воду я их окунал, вымачивал, все равно загорелись. Горят подпорки. Короче, не знаю. Ну, дальше смотрим. Это прошло 2,5 часа. Итак, прошло 3 часа. Вот что видим. Костер осел. Ну, горит. И подпорки горят. Но посмотрим. Еще точно продержится, может быть, даже и час. Прошло почти 5 часов. Сейчас, наверное, без 5 как 5. Вот что мы имеем. Короче, все вот дровишки, получается, вот мы ничего не трогали. Все в кострище. Вот где он был у нас, там и остался. Вот по бокам, вот лежит. Никто ее не трогал. Никакого возгорания не произошло бы, даже если бы здесь была трава. Здесь тоже стоит уже самый разгар вот сейчас внутри. То есть можно использовать вот такие бревна. Как бы желательно, наверное, все-таки вымочить их. Ну, работает. Вот 5 часов. И костер затухает, и как бы и ноги упали. Ну, моя оценка этому костру, как бы, можно, кстати, даже, может быть, и нужно. Лучше использовать вот этот вот, который вот второй вот этот вот. Не двойной, вот буквой В, ну, английской, а вот такой вот. Потому что и меньше бревен уходит. Ну, вообще, как бы, теплоотдача, наверное, все-таки больше. Сразу, получается, чувствуется. Так что так.